Александр Сергеевич Пушкин. Метель. Женихи по-прежнему кружились вокруг милой и богатой невесты. Мать часто советовала ей выбрать себе друга по сердцу. Но Марья Гавриловна качала головой и задумывалась. Владимир уже не существовал. Он умер в Москве в госпитале от ран перед самым вхождением французов. Для Маши все было дорого с ним связанное. Она хранила его книги, прочитанные им, хранила ноты и стихи, переписанные для нее. Но, несмотря на свои отказы, она все время была окружена поклонниками. Но все должны были отступить, когда в ее замке появился гусарский полковник, раненый, с Георгием в петлице и с интересной бледностью в лице, как говаривали тамошние барышни, Бурмин. Ему было 27 лет. Он приехал в свое имение, которое находилось рядом с имением Марьи Гавриловны. Марья Гавриловна его заметно отличала. При нем ее обычная бледность и задумчивость исчезала. Нельзя сказать, чтобы она с ним кокетничала, но поэт, увидевший ее лицо, сказал бы: «Если это не любовь, так что же?» Бурмин был действительно очень славный молодой человек. Он имел ум, который очень нравился женщинам. Ум непритязательный, в меру насмешливый. С Марьей Гавриловной он вел себя очень скромно. Но молва утверждала, что некогда он был, ох, каким... Но это нисколько не мешало ему в глазах Марьи Гавриловны. Вот одно только она не могла понять: ну почему? Почему до сих пор она не слышит его слов признания и не видит его у ног своих? Тайна, какого бы рода ни была, всегда тягостна женскому сердцу. Однажды Бурмин увидел Марью Гавриловну у озера в беседке, в белом платье, с книгой в руках. Настоящая героиня романа. После первых слов приветствия Марья Гавриловна нарочно перестала поддерживать разговор. И Бурмин, оказавшись в таком каком-то непонятном положении, вдруг воскликнул: «Я должен поговорить с вами. Выслушайте меня». Марья Гавриловна отложила книгу и наклонила голову в знак согласия. «Я люблю вас!» — воскликнул Бурмин. «Люблю страстно, безумно!» Марья Гавриловна покраснела и еще ниже опустила голову. «Да, отныне ваш образ будет преследовать меня до конца моей жизни. Но мы не можем быть счастливы. Есть одно препятствие». «Оно всегда было», — сказала Марья Гавриловна. «Да-да, я знаю, некогда вы любили, потом смерть, 4 года сетования. Но, Марья Гавриловна, я должен вам открыть страшную тайну. Мы не можем быть счастливы, потому что я женат». «Женаты?» «Да, женат. И не знаю, кто моя жена, где она, и увижусь ли я когда с нею». «Ну, рассказывайте, рассказывайте». В 1812 году я возвращался из отпуска в Вильно, там стоял наш полк. На одной станции я попросил запрячь мне других лошадей. Но тут вдруг началась такая метель, что и смотрители, все ямщики не советовали мне ехать. Я послушался, остался. А потом какая-то сила так и толкала меня, так и толкала меня. Я не выдержал и поехал. Ямщику вздумал съехать берегом реки, и он пропустил то место,
которая выводила на основную дорогу. И мы заблудились. Я вышел из кибитки. Метель бушевала вовсю. Мы очутились совсем в незнакомой стороне. И вдруг я увидел огонек. Я велел ехать туда, на огонь. Мы въехали в какую-то деревню. Огонек принадлежал старой деревянной церкви. По паперти ходили какие-то мужчины. Увидев нашу кибитку, закричали: «Ну, наконец-то! Наконец-то! Где ты пропадал? Невеста в обмороке, батюшка не знает, что делать. Вылезай сейчас же!» Я вылез. «Иди сейчас же в церковь!» И пошел. Вошел в церковь, слабо освященную. На скамейке сидела девушка. Другая терла ей виски, должно быть, горничная. Увидев меня, сказала: «Ну, наконец-то!» Чуть было не уморили барышню. Подошел священник и спросил: «Прикажете начинать?» «А? Что? Что вы? А, начинайте. Мужчины подняли невесту. Она показалась мне не дурна. О, молодость! Я встал с ней пред налоем. Священник торопился. Нас обвенчали. Нам сказали: «Теперь поцелуйтесь». Моя жена повернула ко мне свое бледное лицо и вдруг закричала: «Ай! Не он! Не он!» и упала без сознания. Все свидетели посмотрели на меня. Я повернулся и без всякой помехи ушел из церкви. Сел в кибитку и крикнул: «Пошел!» «Как?» — воскликнула Марья Гавриловна. «И вы не пытались узнать, где это было?» «Нет, нет. Я так мало придал значения своей шутке, что тут же уснул и проспал до утра. Не знаю, как называлась деревня, где нас венчали. Не знаю, как называлась станция, где перепрягали лошадей. Денщик, который ехал со мной, умер в походе, так что я не знаю, где она, кто она, увижусь ли я когда с ней, над которой подшутил я так жестоко и которая так жестоко теперь отомщена». Боже мой!» — воскликнула Марья Гавриловна. «Так это были вы, и вы не узнаете меня?» Бурмин побледнел и бросился к ее ногам.